Традиция проведения этого торжества имеет многовековую историю. Связана она с почитанием небесного воина и защитника, повергшего зло, архангела Михаила. Этот святой занимает особое место в истории и духовной жизни белорусской земли. В костеле в Новогрудке находится реликвия – икона святого архангела Михаила, которая на 13 лет старше самого костела. Это наше парафіяльнае свято, але не толькі парафіяльнае, тому что святы архангел Михаил является заступником не только нашего костела, не только нашей парафии, але перш за ўсё заступником усяго Новогрудка. Увогуле, святы архангел Михаил является заступником усёй нашай краіны і гістарычна, і таксама цяпер. І ва ўсіх касцёлах збіраецца вялікая колькасць вернікаў, асабліва ў касцёлах, якія носяць імя святого архангела Михаила. Наши новогрудчане, не толькі гаражане нашего города, але прыязджаюць людзі з іншых гарадоў і мясцовасцей нашай краіны, каб прыняць на сябе асаблівы знак заступніцтва архангела Михаила. Канешне, для нашай парафіі, для нашага касцёла гэта асаблівы дзень асаблівай радасці, калі мы ўсе разам збіраемся на малітву, на святую імшу. Торжественную святую мессу в костеле возглавил ксёндз Януш Черноморов из Наровли Гомельской области. Всемогутный Боже, мы складаем Тебе вяру прославления и покорно Тебе просим. Нехай святые анёлы занесут продобреча перечи Твоей. Вместе с ним у алтаря молились священники из разных регионов Беларуси. Ксёндз Дмитрий Попенюк из Дятловского района, ксёндз Юрий Сакович и ксёндз Сергей Калюта из Карелич, ксёндз Виталий Цибульский из Вселюба, а также настоятель храма ксёндз Юрий Жагарин. Проповедь произнес настоятель костела на Золотой Горке в Минске ксёндз Юрий Санько. Его слова стали размышлением о силе веры, о заступничестве небесных покровителей и о признании каждого христианина в современном мире. С именем архангела Михаила связаны многочисленные предания и легенды, такие как легенда о спасении Новогрудка от вражеского полководца в XVII веке. Жители хотели сдать врагам город без боя, при условии, что те не будут его сжигать и убивать людей. Во время переговоров вражеский полководец сказал, что не будет уничтожать город, потому что он видел ангела. А позже, когда они вошли в город, в костеле полководец увидел образ архангела Михаила и произнес: «Этого ангела я видел». Это событие было расценено как чудо спасения Новогрудка. Особым моментом праздника стал обряд возложения скапуляриев. Это знак, который является видимым знаком покровительства архангела Михаила и получения благодати. Ношение этого знака – не только выражение личной веры, но и напоминание о христианских обязанностях, а также уверенность в том, что у каждого есть великий защитник и покровитель. В торжественной обстановке скапулярий из рук священнослужителя приняли несколько десятков человек. Это новогрудчане и верующие, которые приехали из соседних районов. После литургической службы все желающие смогли в неформальной обстановке пообщаться со священниками и друг с другом, разделив радость светлого празднества.